патриотического самовоспитания Владимир Гумерштадт. Как ныне сбирается вещий Олег, вещизмом казарским покончить вовек, отмстить неразумным, чтоб в разум прилезть. Целебные слова, древнерусская месть. Со многих сторон приходили за ней народы, что звери, находит врачей не разум, а ноздри да ноги идут. Случится такое, чего и не ждут, целители шутся, где надо прижгут, болезни отходят, хромые бегут, глядишь, никого не рождают, дитя, описывают то, что и не описать. Смекай, протекает культурный обмен, друг другу казалось бы чувство системы. Во славу над и голове же добра, свободный, свободный слов, наша взяла. Я сразу смел. Есть добро, добро. Добрее в том, что вещь прекровенное зло, добрее прирастающим станет врага, узрит любому мудро. Хвост какой-то, рога. Зачет из вещизма начать кончать степным коммунизмом, краткий венчат, который, нет, это же не твое слово, цитирую, матерь ищет городок. Хазар, хазар, друг, товарищ и брат. На древней Руси слышу, брат, не так. Брат, брат, сволочь, как братанец, с лесами растели, братрацу пойдем. Попорьте, с Богом, казарский уют. Чудес было много, да чудо, причуд, а вижу, вздыхали. Добро, не добро, врагом оскверненный, так вот, брат. Во вражьем добре, как мы злобли, другим струбом поспевал за ним. Был княжеский кон, благородных кровей, что белые лили среди жутких степи, казанство посланца мной лепоты, луной освещенной купили мечты, вся сброя горела, как солнце дары, смело смеясь, и спины меры, и ум князь стрел, здесь град, Цареград, соборы нездешним сиянием горят. Собор не скандирует, в небе добро, чтоб прах обратить злато, нить, серебро. Наших богов с колоколем плюют, а как там из ребр из мужичьих куют. Вот тут бабы, понравился князь, иная у баб стала быть и постась. У вещего вещи русы пошли, болеют в ведущие русы земли. Научимся держать этот коварь, народу без меры с моем настрогать. Медведи парадные, это же нас заметил толпенный. Запевный спой, громко напей. Волшебность и слов эта песня могла кудесников вызвать на всякие дела. Насквозь прозревающих князь мечты. С князями вестимо то бывших на ты, кудесник счастлив, круг прессан, чудеса здесь, а кудеси там. Из темного рельса вылазит хибарь, да князь бухвоги, да ты господарь. Шалом, зачерпните его роду воды, печальный казарин. Нет хуже беды, чтоб князь да водой народ угощал. Зря бровь нахмурил, ты правды бы менял. Я ж сущий просил тебя ерунды ковшами да ухи. Тогда бы подымет судьбу твою на сердце сон. На эти хорорику крякнул, сказал, на вот такой он. Налейте еще, на два, заливайте в него, что еще? И вот языком заплетать тот тут стал того, чтобы трезвому гуму сыскал. Ни слухом не слыхивал про Цареград, а тот, что читает, знает знаки летят. Нетрезвостью дым пообщищенный ум, слагая бездумий, не наобум, пристойную вязь, как будто рука незримая ведает наверняка, какие судьба заплетают узлы. Вредите под ноги, знай, ключ
Моста, руками махай, в глазах блеск и мрак, на княже попёр, не боюсь никого, но примешь ты смерть от коня своего. И конь вдруг заржал, гордо скинулся князь, хотел прощать, сгинь болотная мрачь, казарский намит. Для того говоришь, чтоб я свой набег обесславил, шалишь, носишь. Перенесет на другой камень. Что бает? Все знает лучше меня. Со князем берусь, княж скрал. Да кто мне рад на халяву пожрать? А что заработано равным трудом во славу века? Отрыгнет потом и лет не справит. Глотая слюну, монах чернорысец. Нас уволит казну. Знай каждый дворянин, каждый кухарка, что двуглавые орлы не для зоопарка, эти птицы всем нужны, и отнюдь не редки, и на знания они, и на этикетке, но на метке, что уйдет грязь под сапогами, на стене и на спине, сумки и панами, прочих всяких красней. Знайте сами, что они все родные. И повсюду с нами, кто имеет две головы, вдруг да взмечтает, пусть еще разок другой все пересчитает, может просто не хватить у него зарплаты прокормить дворта. Орлы вы виноваты, а они не для того, чтоб поесть, чтобы плавать.